Дорогие друзья, всем доброго утра, поскольку уже утро. Сейчас где-то 5:30 утра, показываю вам, уже светло, а я еще не спала. Более того, у меня в планах еще есть работа, которую я давно хотела и я должна показать. Я вам говорила и повторяю. Единственное, из-за чего я сетую на богов, так это из-за того, что они в сутках создали всего 24 часа. И я не успеваю делать все, что должна делать. Итак, этот ритуал я назвала жреческий призыв денежной силы. Почему так? Потому как здесь элементы именно жреческого, шаманистского призыва вуду, денежной силы или денежной удачи. Это ключи, которые, в которых вы не разбираетесь, не понимаете, но которые открывают вам дорогу к этим деньгам, как только вы проводите этот ритуал и произносите этот заговор. Что нужно делать для этого? Для этого вы должны подготовить черный алтарь. Для тех, кто спрашивает, что такое алтарь, рекомендую открыть алтарь в магии, ведьмина изба. И посмотреть подробно то, о чем я рассказываю, чтобы 500 раз не спрашивать, что такое алтарь и где его найти. Итак, черный алтарь, разноцветные свечи разных цветов, потому как африканский культ, он вообще предполагает разные цвета, пестроту и прочее. Именно поэтому сантерия, созданная на основе африканского культа, тоже переняла вот все эти цвета, все эти разнообразия, травы и прочее. Там фантазия просто неиссякаемая. И положить на алтарь золотые изделия. Можно серебряные, если нет золотых изделий. Деньги. Здесь важно именно, скажем так, ценности, которые должны быть. Вы можете и деньги ложить на алтарь, вы можете и без денег это сделать, только с золотыми изделиями. В принципе, разница невелика. Но желательно, чтобы были на алтаре и купюры. Я имею в виду, что главное в этом ритуале – это атрибуты богатства. А в каком они качестве будут, денежном или в качестве золота, там, драгоценностей и так далее, не столь важно. Но если будет и то, и другое, то сработает, конечно, сильнее. Я работаю с долларом, энергия доллара мне подходит, поэтому я чаще всего беру именно доллар. Но получаю деньгами, как ни странно. Итак, нужны ли вам африканские фигуры? Вы знаете, культовые фигуры и атрибуты африканской магии, то есть вуду, нежелательно хранить простому человеку. Любые подобные культовые фигуры или старинные вещи, они забирают много энергии. Вот я работаю, я провожу ритуалы, я провожу лекции. Естественно, люди это делают, они отдают энергию, очень много энергии добра имеется в виду, если так можно назвать. Энергия радости, благополучия этим предметам и культа, и этим силам. Но если вы дома храните старинную книгу, предмет культа, фигуру темного божества, то вы должны понимать, что эти силы, понимаете, не в фигурах дело и не в статуях, а именно в тех силах, которые селятся там, в этих фигурах или находятся рядом с этими
предметами культа, атрибутами, тем более, если еще они старинные, и им требуется постоянная энергия, кормление, о котором вы представления не имеете. Естественно, когда они это кормление не получают извне, то они начинают питаться вами, вашей энергией, вы устаете, вы начинаете болеть и так далее. Вот почему я говорю, что запрещено определенных божеств или определенные предметы культа хранить обычным людям. Не потому что я жадная, мне без разницы, что у вас дома, я же не проверяю. Но я вам объясняю, что есть такое понятие, кормление называется, отдавание энергии, отдавание ритуальной части, скажем, поклонений и прочее, вы об этом не имеете представления. Вы не знаете, какие слова говорить, что нужно им ставить на алтарь, как нужно их кормить энергией и прочее. И, естественно, со временем вы замечаете, что дома начинаются ссоры, усталость и прочее, прочее. Вот это и говорит о том, что опасно обычному человеку, не понимая в этом всем, хранить такие предметы культа. Вот так подобные предметы, которые вы видите здесь, вот эти атрибуты, если они есть, если у вас есть такие красивые фигуры, значит, негритянок и прочее, то, пожалуйста, для красоты алтаря ничего такого здесь нет. Это не культовые атрибуты, это всего лишь красивый алтарь. Культовые атрибуты, и вот, например, те, которые на моем алтаре черном, вот покажу для сравнения. Вот это культовый алтарь, потому как здесь в основном темные божества и темные силы, и полубоги, и прочее, прочее. То есть вот подобные культовые фигуры, которые опасно держать обычному человеку, поскольку это все определенные силы, и вы привлекаете эти силы, их энергии в свою жизнь. Но не зная, как с этим всем обращаться и что делать, вы можете получить очень много, скажем, опасных моментов на свою голову. Вот о чем я говорю. Но красиво оформлять алтари вы имеете полное право, и вы можете, собственно говоря, оформить свой алтарь так, как вы считаете нужным. В этом ничего такого нет. Главное, чтобы не брать запрещенные вещи. Итак, начнем, дорогие друзья. Здесь элементы жреческого призыва денег, поэтому я, собственно, так и назову, поскольку это будет правильно и справедливо. Читать нужно 10 раз. Вуду очень редкие случаи, когда откупаются на перекрестке и прочее, прочее. Есть такие моменты ритуальные. Точно так же есть и в равнинной магии, или славянской магии, или русской магии, которые в 90-е годы переименовали в русское чернокнижье, взяв из пантеона определенных темных богов, духов, переименовав их бесами. Я, например, с этим не согласна, потому как принизили просто демонов в звании, можно сказать, принизили древних темных богов, назвав их демонами и противопоставив христианству, приписав им какие-то страшные, там, невероятные какие-то качества, которыми они не обладают. Я как-нибудь сниму об этом, потому что я об этом много рассказывала, и я думаю, что об этом снять стоит. И в русской магии, я ее так называю, и это правильное название, или равнинная магия, тоже есть такие моменты, когда нужен откуп на перекрестках, еще где-нибудь в лесу и так далее. Но есть и очень много работ, где откупаются энергией своей. Вы отдаете определенную часть энергии и взамен получаете желаемое. Мы вообще должны отдать свою часть энергии, времени, силы, если мы хотим что-либо получить. Но не знаю, насколько после вуду у меня будет сила снимать, если честно, потому что вуду забирает огромную силу. Если не будет времени, то, наверное, я не сниму больше ничего, и этого достаточно, и не мало.
И так, как говорят, да не оскудеет рука дающего. Начнем, дорогие друзья, читать 10 раз. Те, которые внизу пишут, а текст, когда и чего, я таких людей блокирую, потому что нужно иметь культуру и вести себя нужно достойно. Ждать нужно, не можете ждать, останавливайте и переписывайте сами. Никто вам ничем не обязан. Нужно иногда быть благодарным. Я так смотрю, в последнее время вместо благодарности только уже предъявы, прям явные. Итак, начнем. Тхахабу, тхахабу, тхахабу. Упеледжу янгу. Камангано лайя камамвуа. Кукусаня тхахабу. Квение кифуа чангу. Нюмба имеджа песа. Меза имеджа чакула. Алмази. Фетха. Лулу. Харири. Утаджири. Йото Ниянгу, Иве Хивио. Тхахабу, тхахабу, тхахабу. Упеледжу Янго. Камангано. Лая камаммува. Мвуа. Кукусаня тхахабу. Квение кифуа чангу. Нюмба имеджа песа. Меза имеджа чакула. Алмази, Фетха, Лулу, Харири, Утаджири, Йото, Ниянгу, Иве Хивио. И еще раз прочитаю, достаточно. Тхахабу, тхахабу, тхахабу. Упеледжу янгу. Камангано, Лайя камамвуа. Кукусаня тхахабу. Квение кифуа чангу. Нюмба имеджа песа. Меза имеджа чакула. Алмази. Фетха. Лулу. Харири. Утаджири. Йоте Ниянгу. Иве Хивио. Читать нужно 10 раз. Разноцветные свечи. Золото или серебро, украшения, деньги на алтарь черный. Можно провести днем, можно утром, это не имеет значения. Прочитали 10 раз, потушили, все. Эти свечи можно использовать и в других ритуалах в том числе. И за короткое время получите сумму, может быть, не очень большую, но очень нужную в тот момент. Проводите этот ритуал, когда у вас мало продаж. Проводите этот ритуал, когда у вас торговля по интернету. Проводите этот ритуал, когда у вас различные, скажем, денежные вопросы, которые вот-вот должны решиться, а никак. И то, что вы хотите, ту сумму, на которую вы рассчитываете, именно, скорее всего, такая сумма к вам и придет. Это призыв именно тех денег, которые в этот момент вам нужны, скажем так. Это не на огромные суммы, не на огромные богатства, но на нужную сумму. Поэтому и называется призыв денежной удачи, чтобы деньги пришли. Вы их призываете. То есть, как бы вам сказать, в этом заговоре это призыв. Вы их зовете, чтобы они быстрее пришли, раз уж они вам предназначены. Естественно, ритуал мой, я думаю, напоминать каждый раз нет смысла. И я знаю этот язык, точнее, ту часть этого языка, которая отвечает за магию. Если все сделаете правильно, то получится, как вы хотите. Всем удачи и всех благ.